Ежедневный ремонт. Зломало бруса. Тут отломалось и здесь что-то деликатно. Все, где вторая половина? Кого? Моста. Долго ее загубили. Видите, вот отломало. Надувай ее много, не пусть. Надувай на место это сними. Подожди, ну это ты не забьешь сейчас. Надувай сразу на место это сними. Все? О, Гарик. Да. Одно строится, второе ломает. Одно строится, второе ломает. Нет. Я не мог вытянуть, я не знаю. Вытягивай, вытягивай.